Вам, В ефірі телеканал Родана, Бесіди про вічне». Я вітаю всіх наших глядачів і вітаю у нашій студії проти юрея Олександра Горовенка. Простите. Отець Олександр, ми сьогодні з вами завершуємо розмову про. Роман Пушкіна Євген Онігін. Ми підійшли до такого дуже моменту в романі Щимкового, я б сказала. Для багатьох жінок, принаймні, коли вони читають про те, що і Тетяна любить Євгена, і Євген любить Тетяну, але от їхнє життя не складається. Ну і тут, напевно, у багатьох виникають питання, чому ж не склалася ця історія, чому все так трагічно? Чому Тетяна знову ридає? Як би ви пояснили? Попробую свою версію сказати, тому що. объяснить и сказать, что вот так и не иначе, и только так, не имею права, поскольку сам Пушкин должен объяснять. Пушкин часто что он... говорил, что герои действуют не так, как он задумал. Да. Вот мы дошли до момента, когда уже Онегин пишет письмо Татьяне. Одно, второе, третье ответа не находит. И когда он уже решается к ней прийти, он видит ее э, одну плачущую над этими письмами, и она к нему обращается со словами, что вы же меня не полюбили, когда я была бедной девчонкой, зачем вот вы решили меня лишить всего своей любовью, потому что она достигла определенного места в обществе, она была супругой важного человека, их семью знали как образцовую семью и любая тень вот со стороны Онегина, как тень безнравственных каких-то поступков, она бы была большим скандалом для семьи Татьяны и для общества. Тем более, что Евген был еще и родичем, <coughs> да, ее человека. Да, и она ему говорит в укор, что вы своей любовью меня всего этого хотите лишить. И тут весьма важный вопрос а любит ли Онегин вообще ее? Потому что мы знаем со слова апостола Павла, что любовь, одна из качеств любви, не ищет своего. Вот любящий человек согласен, чтобы объект его любви был счастлив с кем-то другим и не с ним. Онегин требует этой любви себе, требует внимания себе, требует ответа от... Татьяны в свою сторону, этим самым показывая, что никакой любви в нем нет, что это, как мы говорили, это запретный плод, который ему хочется получить это то, что манит и то, что сразу вызывает отторжение, когда мы это получаем. Возможно, это трапилось тому что властный он знал, что Татьяна его любит, что он помнил эту девчинку, которая плакала, я писала ему листы. Він прекрасно знає, що в принципі у тогочасному суспільстві такі відносини були досить повсюдженими. Розповсюдженими. Ми читаємо ну, різну літературу, і французьку, і російську, ту саму Анну Кареніну, да, і ми бачимо, що в принципі люди одружувалися, але могли собі знайти кохання десь там на стороні. І сім'я це була сім'я, а любов це була любов. Головне, щоб це не виходило на люди, на очі. мужливо онегин чекавит татьяны самой такой поводдинкой да но полюбил он и не ту девочку бедную uh -huh. которая читала французские романы а полюбил уже женщину которая была ему недоступна то есть в этой любви да можно оправдать его поступок вот эту влюбленность тем временем что так все жили в высшем обществе иметь любовницу или любовника было совершенно нормально но с точки зрения Онегин его не любил. Вот в греческом языке есть три слова, которые сопоставимы со словом «любовь». Агапа — это любовь к Богу, филия — это любовь между друзьями, и эрос — это плотская любовь, плотские какие-то отношения между мужчиной и женщиной. Вот в украинском языке есть любовь, есть кохание. Вот э, Льюис э, приводит в английском языке, говорит, есть слава, есть лайк. Like. Не специалист в английском, но вот Льюис англичанин, он в своей монографии о любви, он говорит, что есть слава, есть лайк, like, есть любовь, есть кахание. И вот то, что чувствует Онегин к Татьяне, это не любовь. Можно это назвать влюбленностью, это может быть названо... Куханием, но вот здесь нет высоты чувства тут все построено на на низости вот я хочу я хочу иметь во что бы то ни стало а любовь она в первую очередь один из первых признаков любви она себя дарит и себе не требует он требовал ответа он требовал взаимности и не получая таковой он Поступал, как всякий страстный человек, как ребенок возле игрушек Хочу, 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 купи истерика. Та же самая истерика, только на взрослом уровне, была у Онегина, когда он не получил объект своего желания, не получил ответа Да. И получив слова удивительные, Я другому отдана и буду век ему верна этот ответ его добил. И вообще вот поведение Татьяны для него было, наверное, весьма неожиданным. Поскольку он надеялся на взаимность. Тем более, увидев, что она плачет над его письмами, он понял, что чувства какие-то остались у нее к нему. Но, тем не менее, верность своему супружеству, своему долгу, она оказалась Татьяне намного выше чем ожидал этого Нанегин. И тут весьма удивительная сторона, как женщина, любя человека, смогла ему отказать. Вот какая нравственность должна быть высокой в женщине, чтобы она смогла отказать тому, кому любит. В принципе, с кем она, ну, это не только в те времена, во все времена. Это возможно, этот грех и порог измены прелюбодейство и, и неверности мужу, он как бы весьма сильно распространен. Пушкин нам показывает Татьяну на небывалой высоте. Это я задаю себе вопрос, я не нахожу ответа. Как? Как могла она удержаться? Видно, Нравственность Татьяны настолько высока, что она смогла победить этот грех, эту страсть. Естественно, в нее были какие-то чувства и какие-то желания по отношению вот к Онегину. Но Пушкин заканчивает такой высотой. Буду век ему верна. То есть то, что если это спроецировать на наше время, то это уже кажется какой-то фантастикой. Хоча тоді, мені здається, для першої половини 19 століття, напевне, це було трошки такою. Ну, я не хочу сказати, що це було природнім, але, ну, можливо, це явище підігріли дружини декабристів, які пішли за ними у вигнання. Ну, Ми бачимо, що цей образ, от такої висоти жіночої, жіночих образів, він проходить от у Пушкіна через кілька творів. Ми бачимо Машу Троєкурову, да? Аналогічна ситуація, ту саму капітанську дочку теж там досить так показана висота жінки. І, напевне, я не знаю, це було те, що вразило, і те, що піднімало як ідеал. А взагалі, жінка по природі вона більш одарена ціломудрієм, от по чому так много женської вірності сказано. читая о жонах дікабристов Солженіцин, говорить, що я видел женщин которые шли на каторгу за своими мужьями но не видел ни одного мужа который бы ушел за женщин вот. mm -hmm. мужики не шли это mm -hmm. понятно Соня Связ... Возможно, связано ли, да? Да, что э, но ну, это да, да. да это как бы исключение из правила. Mm -hmm. Понятно, что мужчин чаще арестовывали, чем женщин, и поэтому как бы, больше возможностей у женщины пойти на каторгу за мужчиной. Но тем не менее, женщина стоит выше. Когда мужчина смотрит на женщину, ну, как правило, он ищет в ней похоть, ищет вожделение. Когда женщина смотрит на мужчину, она ищет в нем хозяина. Вот это было весьма точно подмечено на востоке, почему женщина одели в поранжу. Угу. Она на него смотрит, право имеет, он ее не видит. Угу. И не видя женщины, он не может воспалиться похотью. Был такой случай с Ефремом Исааком Сириным, когда он шел в город, и при входе в город сидела блудница. Красивое лицом, и он невольно на нее взглянул. И увидел, что она так в упор на него смотрит, не отрывая глаз. Быстыдно так. И... А он монах, в монашеском облачении. Mm -hmm. Говорит: что ты на меня так смотришь в упор? Не стыдно ли тебе? Она ему говорит: Я жена, от мужа взята, на мужа смотрю, а ты муж от земли взят, в землю смотри. То есть по. Mm -hmm. По определению, вот как создал Бог, женщина имеет право смотреть на мужчину, мужчина нет. И Исаак Сирин ушел наученный блудницей. Вот настолько, представьте себе, женщина Скажите, вот, в древнейшей профессии, а сколько мудрости в ней. Сейчас угу. такой мудрости особо не встретишь и в людях с тремя высшими образованиями. Она так говорит, с земли взят, в землю смотри. А я от мужа взят, а на, на мужа и смотрю, право имею. И Восток, как говорили, говорили в фильме, дело тонкое. И Восток это понял, подметил. И до сегодняшнего дня это использует. Закрыли лицо женщине, и все, нельзя. А женщина сквозь паранжу видит. Може. Ну, але ж бачите, християнки все одно ніколи не закривали лице, так як мусульманки. І взагалі, от мусульманки зараз, ну я не можу сказати, що кругом прямо так дотримуються, що і паранжа, і повністю всі оці, весь цей одяг якось в християнстві в цьому. В християнстві вирішили проще, їх угу. не випускали на вулицю до определенного моменту, а коли приходило час, отець говорив, Вот там есть Вася, на конце села живет. Он подходил ко мне, спрашивал, можно ли? Я сказал, что да. Завтра он придет свататься, дашь ему рушники. Угу. Тут вопрос Это... решен был проще, чем с паранжой. Дома сидели. А сейчас вот мы живем в такое время, когда Русь святая настолько стала безбожной, что мы должны назидаться мусульманами. Вот как это не прискорбно, как это не стыдно, но наши крещенные девушки ходят полуобнаженные, и а некрещенные мусульманки сидят по домам, сидят и ждут своего единственного мужа, ждут только его, слушают, что он скажет, и подчиняются тому, что он скажет. То есть это большой укор, вот, что мы, христиане, довели своих женщин вот до такого состояния, когда ну, тут только развести руками, о чем тут говорить. Каждый видит это на, на улицах. Что даже в, идя в церковь, христианка может так одеться, что он, на нее стыдно смотреть. Вот. Поэтому, наверное, и, и нельзя смотреть, как сказали Исааку Сильну, в землю смотри. Но, бывает, є надобність посмотрети на чоловіка. Uh -huh. А чим це виправити? <coughs> І чи можливо взагалі це виправити? Тому що, ну, в принципі, ніхто не навчається від чужих повчань або порад, що може виправити ситуацію у нас, щоб підняти на літератури. Це раз. Во-вторых, ну, скажімо, в цій ситуації винувати мужчини. Не женщин, я обвіняю, в розпутстві. А мужчин. Мои мужчины распустили женщин. Разрешили. Дали им власть. Ту, на которую они не имеют права. Вот сейчас мне могут сказать, что я там ущемляю права женщин. Ничего подобного. Женщина, она изначально освобождена от большой ответственности. Ей дали хозяина. Показали. вот он он будет за все отвечать он будет mm -hmm. все решать все проблемы ты решаешь единственное сделать огонь под на плите больше или меньше под кастрюлей вот там ты решай все остальные вопросы должен решать мужчина аллах зинка это матер также джинка да. народ же детей она он имеет же. даже право дать имя вопреки воле Але ж жінка їх і виховує. Тобто, в принципі, все наше суспільство залежить від того, як наші матері виховують наших дітей. Я пам'ятаю, це була не я свідком цієї ситуації, але мені розповідали. У нас у Кривому Розі якось один молодий чоловік не поступився місцем літній жінці. Вона йому докорила, що як же це так, ти повинен мені місце уступити. А на що він їй сказав, ви нас самі так виховали. Тобто, навіть молодь це розуміє, що. от Вот так выховали мы такие, какие мы есть. Тобто, влада жінки значно больше. Вона впливає. Потому что все общество больное. Мы mm -hmm. живем в том обществе, где папа может быть не папой, не биологическим папой. Где mm -hmm. папа может быть третьим папой. Мы живем в обществе без дедушек. Наших дедушек нет. Они умирают все весьма рано. И единица счастливых внуков, у которых есть дедушка. Это раз. Во-вторых, всегда воспитание женщины оно на определенном возрасте заканчивалось. Там, для мальчиков там, это один возраст, для э, девочек чуть дольше. Но неминуемо в это воспитание вклинивался мужчина. Вот воспитатель вообще сам по природе, педагог это мужчина. Учить должен мужчина. И то, что у нас в образовании женщина это весьма большой минус это сами педагоги с большим стажем они понимают например в швейцарии педагог который проработал 10 лет в школе он не имеет права баллотироваться там в депутаты потому что работа учителя настолько изнуряющая, она выжимает с человека все то есть он После этого он не способен. Не потому, что он стал дураком, каким-то ненормальным, неадекватным. Нет, просто нервы вот 10 лет были на пределе, настолько это все тяжело, сложно. И поэтому к этой работе всегда подключали мужчин. Мужчины, нервы-то посильнее и да. к воспитательному процессу. Сейчас так получилось, что женщины в воспитательной сфере больше. Це, напевно, чисто така проблема, яка можна Це сказати. До наших мірових воїн. І, напевне, не тільки мірових війн, але і наших керівників держави. Тому що власне, зарплатня, яку отримують жінки у наших школах або у дитячих садках виховательками, вона настільки маленька, що чоловіки просто не можуть собі дозволити отримувати таку Там зарплатню і годувати свої сім'ї. Да, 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 Сім'ю задержати не зможе. На, на работе там педагога ну скажем так мужчине в школе есть как бы большой большой потенциал чего-то добиться там mm -hmm. зауч директор для мужчины намного легче эти как бы места в школе более доступны чем женщин пробиться туда умному мужику проще к большей зарплате скажем так. но это ж только одно-два места, и это школы не сельские, это какие-то лица и гимназии, которые содержатся не только за счет государства, но и каких-то дотаций там от родителей. А так, да, вся, в принципе, наша система, ну, сюда можно еще включить врачей, вот во всем да, мире, можно. где почитается учитель, почитается врач, почитается солдат, почитается священник. Ну, той религии, которая там священнослужитель. Mm -hmm. У нас сверх на с ног на голову, и поэтому мы имеем перевернутое общество. Вот эти версты населения, они самые незащищенные. То есть к нам приезжают там люди с черной кожей, с каких-то других континентов, получают медицинское образование и уезжают работать к себе. Потому что там врач — это человек, которого носят а шами. на руках, перед которым снимают шапки, который заходит в транспорт и несколько человек встает, чтобы он сел. Потому что он жизни спасает. А у нас юристы-экономисты, нотариусы процветают. Люди, которые ничего не делают, ничего не производят. Угу. Которые... Только бумажную работу и вот ее настолько запутывать, чтобы за это брать сногсшибательные деньги. А те, которым надо действительно платить, потому что на них строится общество. Если мы в детском садике не воспитаем мальчика мужчиной, то у нас не будет воина. Если мы не воспитаем мальчика мужчину, у нас не будет инженера, у нас не будет семьи. Этот мальчик не сможет просто семью построить. Вот недавно читал, дали мне прочитать такой момент, 11-летняя девочка, которая училась в пансионате, подходит к своему дяде и просит у дяди на шее медальон. Она просит его, покажи, что там внутри написано. Открывает, а там нотный стан четыре ноты, си, соль, бемоль, соль, диез, фа, диез и ми. Она посмотрела, говорит, а кто это тебе дал? Это, говорит, моя жена. Она говорит, так она же тебя любит. Говорит, откуда ты знаешь? Говорит, потому что это начало э, слов Ленского, обращенных к Ольге. Вот в опере, где эти слова поются, то есть девочка в 11 лет, увидев четыре ноты, она их спела внутри, вспомнила, ага, это пьеса вот та. А что там за слово? Ленский об объясняется в любви. Ага, если это дяде подарили, значит, кто-то вот с таким же чувством подарил и ему эти слова. Вы представьте, это не какая-то там консерватория, где учили бы ноты читать там, Вверх ногами, как там высший пилотаж mm -hmm. соберутся, ноги, ноты перевернут и поют. Mm -hmm. а в 11 лет девочка напела эту мелодию, связала ее с текстом, связала с ситуацией и сказала: Так тебя любят. То mm -hmm. есть это какое воспитание и какая какой ум у девочки. И вот если посмотреть, как воспитывали раньше офицеров, то есть Офицер обязательно, кроме там всех военных наук, он должен был изучать музыку и играть на фортепиано. То есть ты не можешь быть офицером, если ты не разбираешься в музыке. То есть настолько глубоко люди понимали, как это все связано, как связано воспитанием с тем, что будет семья, и что вот эта семья — это цемент, на котором все общество строится. И вот это все было взаимоповязано. Мы живем в том обществе, где все это разрушено. И поэтому вопрос, как вернуться к тому, чтобы наши девушки стали целомудренными, надо начинать с детских садов, а то и может даже до, в тот момент, когда начинается ребенок, вот, в разговорах с молодой семьей, еще где-то там, там, далеко-далеко. Этот процесс может быть излечен, но не, не в один год и не в одно десятилетие. Мы это разрушали весьма долго. И создавать это также надо весьма долго, строя от понимания этого воспитания, понимание, что такое любовь, что такое влюбленность, где надо сказать нет. Потому что mm -hmm. мы отвыкли говорить нет. Вот, твердое нет. Мы перестали отказывать греху. Вот мы с ним срослись, живем и соглашаемся. И увидеть сейчас Татьяну, которая скажет тому, кого любит, но который не ее муж, которая скажет «нет, я другому отдана». Увидеть ее в наше время, в нашем обществе — это чудо. Это уже весьма многое, многого значит. Чтобы построить что-то новое, необходимо вернуться к старому. Не зная старого, мы не построим нового, потому что там уже люди все сказали, там уже все было, там все события произошли. Необходимо только это вспомнить. Тот, кто не знает свою историю, обреченный на ее повторение. Как говорил Цицерон, что история лучшая учительница. А историю мы черпаем вот с таких, как Пушкин. Я вам даже дякую за Вот еще пару слов о Пушкине. Пушкин в своей жизни много сделал грехов. Много... Было им сказано, написано, Гаврилиада та же, который, от которой он официально отрекся. Но много было им сделано того, за что он весьма за гробом печалился. Почему говорю так, он снился некоторым старцам Оптинском в печальном виде. То есть он умер там, смерть хорошая, покаялся. Но то, что он написал, по дурости, по молодости, оно как бы живет и соблазняет кого-то. Кто-то грешит от того, что он написал. И в благодарность тому, что мы чему-то научились от Александра Сергеевича, поминайте его в своих молитвах за упокой. Он христианин, мы имеем право, можем и должны молиться об упокоении души усопшего раба Божия Александра. Богу помощь. До свидания.